Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо, тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Щастя, можливо, трохи дивно, але щастя це внутрішній стан людини, який створюють гормони та подібні до них сполуки у нашій крові. Насамперед, це гормони окситоцин та серотонін, що спонукає наш організм до синтезу цих гормонів, звичайно, приємні події, емоції та люди, наприклад, кохання, стан кохання з медичної точки зору, це трохи інша хімія крові. Змінити гормональний склад крові, а значить, відчути приємні радісні емоції, ми можемо і синтетично. Наприклад, спорт та фізичні навантаження, години півтори інтенсивного спорту дають емоційний підйом на добу. Харчовий раціон для щастя, наприклад, чорний шоколад, морозиво та апельсини, призначаються як допоміжне у курсі лікування депресивних станів. Вживаючи природні антидепресанти, ми самі в змозі відтворювати приємний радісний стан. Ще один каталізатор ультрафіолет. Незаперечно, що восени у наших широтах, коли різко скорочується день нам властивий дещо пригнічений настрій. А найпростіший шлях до щастя це лише посмішка. Є така давня східна мудрість, у дім, де посміхаються, приходить щастя. Викликаючи у собі позитивні емоції, радіючи на відрібницям та маючи позитивне мислення, ми створюємо загальний стан підйому і тонусу. Протилежний процес, коли маючи внутрішній ресурс та об'єктивні причини бути щасливими, ми у прямому розумінні не дозволяємо собі цього. Плекаючи у свідомості страхи, сумніви, чи, наприклад, почуття провини. Історія сестер близнят. Дві сестри одне весілля. Трохи далі у життя ще простіше. Ми знаємо, що відчуття щастя це таке суб'єктивний стан такий суб'єктивний на рівні гормонів. Тобто у людини є усі. крови с полукией щасливыми. Так счет відчуття щастя не дає нам почувати э, за зовні позитивных умов. Тобто, добре. Есть такие прекрасные социальные чувства, как вина, обида, зависть, ревность. Почему социальные? Потому что в общем-то не было бы социума, не было бы этих чувств. И э, эти чувства они необходимы нам для адаптации в социуме. Но с другой стороны, они э, несколько мешают, потому что чувство вины если про него говорить да, это э, то что мы не оправдали просто ожидания значимых других вот просто так вину перед кем-то мы чувствовать не будем да то есть это обязательно должны быть либо родственники друзья вот люди которые которому что-то чувствуют и у вины есть несколько видов есть истинная вина, да, когда действительно что-то нехорошее сделал, действительно обидел человека. Ну, через покаяние приходит избавление. Но есть невротическая вина. Это нарушение наших внутренних запретов. А эти запреты мы сами себе понаставили. вещь это бессознательно происходит. Возможно, это интроекты, к примеру, родительские. Есть экзистенциальная вина. Вот. Она э, постигнет нас всех потому что это вина то, что мы где-то не реализовали себя. Давайте скажем еще этот пост, в смысле в життя, так? Да, да, это жизненная вина. Мой совет, в общем-то, взять и посмотреть, а что в действительности реализовали, да, какие ожидания оправдали. И обязательно посмотрите те ожидания, которые вы, в общем-то, их не планировали, но оно свершилось. И все, и все будет хорошо у вас. Получится, что вы очень многое успели, вот. и больно не будет за бесцельно прожитые годы. Есть еще вина плавающая. Мы чувствуем вину, но не понимаем, за что. И эти люди, они часто с навязчивой заботой, у них любовь демонстративная. Это идет из глубокого детства. Чаще всего это очень обидчивая мама, которая вызывает чувство вины в ребенке. Ему нужно заслужить эту любовь. Это все такие материнские манипуляции, так? такое воспитание. Что же делать? Ну, то, что осознать, что я несовершенен, это понятно. А вообще берем листик бумаги и пишем вот эти вот ожидания. Нужно понять, что ожидания, которые мы приписываем другим, это наши ожидания. Что такое хорошая жена, к примеру? Вот какая я должна быть, как хорошая жена? Раз, раз, раз расписали, а чьи это ожидания? А я обиделась бы, да, а что бы я чувствовала бы, если вот происходило бы это не со мной, а по поводу меня. И все, собственно, проблема разрешается. А если еще поговорить действительно с людьми? Можно поговорить, и естественным образом это вызовет, скорее всего, смех с обоих сторон, потому что если просто подумать о том, что чтобы почувствовала я в этой ситуации, то уже кажется, что, в общем-то, никого я тут и не обидел. Ну, в любом случае, легче всего поговорить. У меня есть сестра ⁇ Близнец ⁇ С детства все и всегда мы делаем одинаково. Одеваемся, ходим в кино, даже закончили один и тот же вуз, даже встречались с братьями-близнецами. Мой молодой мой человек предложил мне выйти замуж. Кому первой похвасталась, это была моя сестра. Но заметно она слегка расстроилась с этой новостью. И по этому поводу я сильно переживаю. Сейчас готовимся к свадьбе. Я очень рада. И наша семья друг с другом очень хорошо ладят. Мысли о том, что сестра слегка расстроилась этой новости, меня не покидают, и я боюсь наших испорченных отношений. Дружба с сестрой очень дорожу и не хочу после свадьбы с ней расстроить какие-либо отношения. Что делать? Я даже не знаю. Логично, что сестры друг за друга радуются, когда одна выходит замуж, да? Думаю, нет. Она же близнец, но не клоун. Каждый человек индивидуален по-своему, это раз. Тем более, если близнец, то это совсем другая степень близности между сестрами. Нет, не должна быть. Близняки. То мы знаем еще действительно есть такие энергетичные кислые Але часто мы знаем еще такие близнюковый метод э, достижения генетики людины так то, что генетична людина, так би мовити, наполовину формуется, а наполовину все ж таки це суспільство. Так? Да, есть эти исследования, и у близнецов действительно есть очень сильная связь. Есть разлученные близнецы, которые не видели друг друга по 40 лет. Да? И вот оказывается такой очень простой пример. Это двое мужчин, да, 40-летних, которые встретились вот в 40 лет. Оказалось, что женились они практически там одновременно. Жен зовут одинаково, у обоих двое детей. Собаку зовут у обоих тоже одинаково. Курят они одну и ту же марку сигарет. Но самое основное, что у них привычки одинаковые. Что говорит э, нам э, о том, что вот наша героїня і її сестра. От скоріше всього, що сестра тоже скоро вийде заміж. Тобто ми можемо передбачити, що тут має не домінувати почуття провини, а ми маємо готуватися до наступного весілля. Так, да, безумовно, їм нужно пообщаться, потому что просто недопонімання произошло, возможно. Возможно, у сестры в тот момент, когда наша героиня ей рассказывала да, о том, что замуж выходит, может, у нее а, что-то произошло, но никто ничего не расспросил, никто ничего не сказал. Вот, у близнецов действительно а, сильные связи. Вот, и есть а, разновидности тоже близнецов. А, есть а, те, которые очень а, сильно ушли в мы. Они для всех остальных людей тождественны. Вот, они отвлекаются на оба имени. И а, в ситуациях, а, когда нужно... А, Бороться одному і дуже сложно. Наша думка, давайте скажемо, що все формується все ж таки з родини. І коли близнят однаково одягають татусі матусі від народження до випускного класу школи. І потім люди ці у свідомому вже дорослому віці, маючи своє життя, маючи свої окремі родини, звичайно, вони це повторюють. Тобто, це напевно не найкращий шлях. Безусловно, многое зависит от воспитания. Я бы посоветовала родителям близнецов, чтобы они индивидуализировали их, чтобы они смогли по жизни идти самостоятельно, чтобы не произошло то, что произошло у нашей героини. Потому что она как раз к этому виду, скорее всего, и относится. Но есть еще вид соперничающих близнецов. Вот у них вечное противостояние, позиция лидер ведомый, тоже не очень хорошая ситуация. А есть идеальный вариант, собственно, когда они самодостаточны. Как самый самого наикращего варианта у батькам дочекты? Это индивидуализация. Это то, что, возможно, одному из близнецов будет нравиться танцевать, а другому нравится петь. Не надо тащить обоих и туда, и туда. Мы можем предпочитать, что дети из одной родины, они все ж таки могут иметь разные здебности, разные интересы, разные характеры. И батькам, прежде всего, нужно конкретно с конкретной, с этой и с этой отдельно работать. Так что все сразу. Безусловно, но чаще всего, если это именно близнецы, а не двойняшки, они будут стремиться и увлекаться одним и тем же. Вот. И есть очень большой плюс у них, на то, что у них всегда есть друг рядом, всегда есть человек, который поддерживает. Да, возможно, у них не так хорошо будут складываться отношения с другими людьми, вот, потому что есть же друг, и друг, который навсегда и очень значимый. Но, тем не менее, такая поддержка очень необходима. Еще мне хотелось бы заметить и сказать спасибо природе за то, что у нас есть близнецы, потому что есть близнецовский метод который э, э, дал нам многое э, много в изучении генетики и предрасположенности к заболеваниям. Давайте скажем, что есть такие патологические ощущения при когда действительно человек, возможно, видела какую-то смерть или какую драму другой людины. и она все остаточное жизнь живет с этим ощущением при вине, что наверное, она уже не может быть счастливой. Так? Что с этим делать? Это посттравматический синдром. Это кризисное состояние для человека. Его нужно лечить у психотерапевта. Есть методы, которые действительно помогают. Сама вина, которая идет по жизни, и она идет, как мы уже знаем, из глубокого детства, очень хорошо работает с этим расстановки по Хеллингу, к примеру. себе в патологической вине помочь э, очень сложно. Это нужно действительно долго работать, расписывать все вот эти вот э, ожидания, вот, когда возникает эта вина. Зачастую человек ее просто чувствует. Не может ответить на вопрос, а почему. Тут же идет неуверенность в себе. Вот, и э, другие прекрасные чувства, тревожности, да, самооценки. То есть тут лучше всего, конечно, работать с, со специалистом. То есть если мы чувствуем в себе что-то подобное, какой-то такой постоянный навязанный фон про вины, то это до специалиста, так? За то, что легко перепутать ее действительно с неуверенностью в себе. Неуверенность в себе, она зачастую идет от тревожности, от низкой самооценки, оно все взаимосвязано. Растет тревожность, снижается самооценка. Это знакомо совершенно всем и каждому. И у каждого есть пример, когда он был уверен в себе. Вот вспоминайте этот пример. Это для вас ресурсный пример. Окунитесь снова в эту ситуацию. Противопоставить ситуацию тревожную да? или ситуацию вины и ситуацию, когда я был счастлив, когда я был удачлив в себе. Вот так вот две картинки. И начинаем ту, которая хорошая, приближать. А ту, которая плохая, отдалять. И так пять раз сделали. Оно уходит, даже меняется сам фон этой фотографии плохой. То есть нужно себя каждый раз спрашивать: а что я сейчас чувствую? А по десятибалльной шкале насколько сейчас плохая эта фотография? То есть это метод НЛП, к примеру. То есть очень прекрасно работает во многих ситуациях не только тревожности и вины. Вот, даже просто выступление, к примеру. Это стоит пережить еще дома, так скажем. Вот сидим себе и представляем, как я вот сейчас буду выступать. Да? А что плохого может случиться? Чего я боюсь? И начинаем понимать, что в действительности бояться нечего. Есть только один страх, страх смерти. Все остальное это социальные вещи, это страхи, которые просто немножко портят нам жизнь.